Всем добрый день! Добро пожаловать в посольство будущего. Проект направлен на развитие общественной дипломатии среди школьников. Во время курса ты сможешь узнать, что такое дипломатия, какие виды и формы сегодня существуют, узнать современные тренды международной повестки, какие международные организации и объединения сегодня действуют, какие глобальные цели объединяют весь мир, прокачать навыки коммуникации и цифровой безопасности, познакомиться со своими сверстниками из разных регионов и стран, послушать лекции экспертов в международной деятельности и коммуникациях, поучаствовать в разных конкурсах и даже выиграть поездку на международный форум. Ну и самое главное, ты можешь стать частью международного сообщества, быть частью этого глобального мира, и когда ты будешь строить свою компанию, работать в межнациональных проектах, у тебя уже будет опыт и знания, как строить эффективные взаимодействия с любыми жителями планеты. А может быть, ты выберешь своей миссией быть дипломатом и объединять целые государства. Итак, давай сначала познакомимся поближе. Кто мы такие? Мы – Евразийское детское сообщество, проект, который рассказывает ребятам про профессии будущего, создает уникальные образовательные программы и объединяет международные проекты. Курс состоит из 8 онлайн-встреч. В завершении курса ты получаешь сертификат посла проекта, а это доступ к международным стажировкам, новым друзьям, экскурсиям и еще куча возможностей. Не упусти свой шанс. Пристегивайся к взлетанию. Дорогие друзья, надеюсь, все, что вы узнаете, услышите и увидите в ходе предстоящих презентаций на соответствующих профильных модулях, окажется для вас полезным. Дипломатия в широком смысле является средством реализации целей и задач внешней политики государства, инструментом продвижения, отстаивания и, если хотите, защиты национальных интересов государства и его граждан за рубежом, говоря шире, на международной арене. Методы, используемые дипломатией, носят исключительно мирный и законный характер, то есть они соответствуют общепринятым международно-правовым нормам и национальному внутреннему законодательству. Дипломатическая деятельность осуществляется в различных формах. Это, разумеется, контакты на уровне глав государств и правительств, руководителей министерств и ведомств. Профессиональную дипломатическую работу ведут сотрудники Центрального аппарата Министерства иностранных дел России и российских учреждений за границей, то есть посольств, постоянных представительств. Исключительно важное значение имеют контакты по линии, например, парламентской дипломатии, военной дипломатии. На слуху также такие понятия, как народная дипломатия, то есть межчеловеческое общение, женская дипломатия, культурная дипломатия. Безусловно, весомый вклад в общие усилия внесет и зарождающаяся сейчас детская дипломатия. Программа курса «Посольство будущего» предусматривает обсуждение широкого перечня тем. Я же, исходя из собственного опыта работы, попробую изложить личное видение наиболее важных качеств, которые должны быть присущи дипломату. К ним я отношу следующее. Первое – патриотизм. Имею в виду не просто любовь к родине, но и искреннее желание и готовность защищать ее интересы на международной арене. Они, национальные интересы, определяются действующим государственным руководством. Им же утверждена концепция внешней политики Российской Федерации, в которой изложены базовые принципы, приоритетные направления, цели и задачи внешнеполитической деятельности, призванной продвигать и защищать национальные интересы. Концепция, в свою очередь, служит основой для принятия ведомственных решений о конкретных практических шагах применительно к международным организациям и многосторонним объединениям, отдельным странам и группам стран. Настоящий дипломат, дипломат-патриот, обязан выполнять эти решения. Второе – дисциплинированность.
Нужно уметь качественно и своевременно исполнять поручения своего непосредственного руководства. Это особенно важно для дипломатов, работающих за рубежом. Это может казаться каким-то менторством с моей стороны, но скажу вам честно, это действительно очень и очень важно. Каким бы незначительным ни казалось то или иное поручение начальства, необходимо понимать, что оно, это ваше поручение, часть более масштабного плана действий. Недобросовестная реализация этого поручения может поставить под угрозу срыва весь этот план деятельности посольства. Третье – это грамотность. Сюда я прежде всего отношу умение четко и грамотно излагать свои мысли, как устно, в том числе в беседах с иностранными партнерами, так и письменно, при написании тех или иных дипломатических документов и материалов. Последнее качество особенно ценно в глазах руководства посольства. Это я вам говорю точно. Перспектива роста молодого дипломатического сотрудника зависит прежде всего от его умения грамотно и четко излагать свои мысли. Я уже сказал, что это важно в том числе и в устных беседах с иностранными партнерами. В этом плане толерановский посыл о том, что язык дан дипломату, чтобы скрывать свои мысли, в современных реалиях чаще всего не срабатывает. Только прямой и максимально возможный откровенный разговор с партнером может быть залогом создания действительно доверительного, а значит и взаимно полезного дипломатического контакта. Речь, естественно, не идет о раскрытии какой-либо конфиденциальной служебной информации. И, естественно, свою специфику имеет тактика официальных переговоров. Тут недомолвки и умолчания с обеих сторон – обычная практика. На мой взгляд, переговорная дипломатия – это особое искусство, особая тема, заслуживающая отдельного рассмотрения. При подготовке письменных документов и материалов, помимо грамотности и четкости, исключительно важен навык излагать свои мысли максимально кратко, лаконично, по существу. Хотел бы сделать небольшое лирическое отступление. Если у вас, ребята, есть стихотворные способности, это весьма и весьма кстати. Поэзия, как известно, это кратчайшее изложение чувств и мыслей. Когда-то я написал следующие строки. Поэт умеет с истинную грезы и мозг с душою на миг объединить, чтоб 100 страниц великолепной прозы в одно четверостишие вместить. Вовсе не случайно, что многие российские поэты были дипломатами. Достаточно вспомнить Пушкина, Грибоедова, Тютчева, Фанвизина, Кюхельбекера, Алексея Толстого, Майкова. Немало нынешних дипломатов, включая министра Сергея Викторовича Лаврова, также занимаются стихотворчеством. Следующее, пятое качество – владение иностранными языками. Это естественное требование к дипломатическому работнику. Наибольшую ценность имеет знание языка страны пребывания, особенно редкого языка. Опять же, без излишней скромности приведу личный пример. Мне посчастливилось выучить в МГИМО тагальский язык, официальный, наравне с английским, язык Филиппин. В период февральской революции 1986 года, приведшей к смене режима, все события в Маниле освещались в режиме реального времени исключительно по радио и только на тагальском. Конечно, затем эти репортажи перепечатывались в англоязычных СМИ, но это происходило с большим опозданием. А ведь нам, дипломатам, необходимо знать о столь значимых событиях как можно раньше, чтобы оперативно информировать о них
свои министерства иностранных дел. И вот так уж сложилось, что в тогдашнем дипкорпусе в Маниле, пожалуй, единственным, кто владел тагальским языком и, соответственно, мог получать информацию, что называется, с колес, был ваш покорный слуга. Это помогало нам в посольстве работать действительно оперативно. И, конечно, это способствовало укреплению связей с моими коллегами в дипкорпусе, многие из которых обращались за помощью ко мне как источнику свежей информации о текущих событиях. Дипломату необходимо иметь аналитические способности, уметь проявлять творческую инициативу. А данные качества высоко ценятся в молодых сотрудниках, работающих как за рубежом, так и в центральном аппарате МИД России. Следующее качество – умение работать в команде, выстраивать ровные отношения в коллективе. Это особенно важно для дипломатов, работающих в загранучреждениях с небольшим числом сотрудников. Здесь крайне необходимо обладать такими качествами, как скромность, порядочность, вежливость, готовность помочь коллегам, будь то дипломатом или административно-техническим работником. Вы, думаю, нередко слышали, как о том или ином человеке говорят: «Вы как настоящий дипломат». Нередко это произносится с иронией, отзываясь о человеке, который говорил много, красиво, но не конкретно, не по существу. Но чаще так говорят о человеке, сумевшем проявить чувство собственного достоинства или кого-то заслуженно поставить на место, но сделавшим это очень деликатно и вежливо. Взращивайте в себе такое качество. Оно вам очень пригодится в жизни, независимо от рода вашей деятельности. В заключение хотел бы остановиться на естественно волнующем многих из вас вопросах. Где можно выучиться на дипломата? При приеме на работу в МИД России приоритет по-прежнему отдается выпускникам профильных вузов, прежде всего МГИМО и Институт стран Азии и Африки. Сейчас, насколько мне известно, специальность международные отношения можно получить в порядка 80 вузов страны. Наиболее яркие, способные, одаренные и, соответственно, перспективные выпускники вузов с такой специализацией, разумеется, могут получить перспективу трудоустройства в МИД России или его территориальных представительствах в различных районах нашей необъятной Родины. Также важно, что указанная специальность предоставляет возможность проявить себя в дипломатии в ее широком понимании, о чем я специально сказал выше. Так что дерзайте. Очень надеюсь, что нынешний курс будет интересным и полезным для вас, как с точки зрения дальнейшего общего образования, так и в плане укрепления в вас уверенности в правильности уже сделанного вами выбора в будущей профессии. Всего вам доброго. Сегодня у нас вводная лекция, посвященная дипломатии. Мы остановимся на различных дефинициях, используемых в дипломатической деятельности. Поговорим о видах дипломатии, а также о представительстве Российской Федерации за рубежом, о структуре МИД Российской Федерации. Дипломатия – это оперативная работа по осуществлению задач внешней политики, которая выполняется органами правительства, прежде всего Министерством иностранных дел, нередко президентом или главой правительства, а также представительством за рубежом. Что касается дипломата, дипломат – это должностное лицо, которое работает в сфере дипломатических отношений. Дипломат – это особая
профессия. И не каждый человек может выполнять функции дипломата. От дипломата требуется огромное количество знаний, теоретических знаний, умений. Кроме этого, хорошее владение иностранными языками, безусловно, определенные навыки, которые необходимы при переговорах, когда дипломат отстаивает интересы своего государства. И работа дипломата связана прежде всего с тайнами, с государственными интересами, поэтому это только особые люди. Результаты работы дипломата выражаются в присвоении дипломатам званий. Эти звания принято называть дипломатическими рангами. Среди системы рангов на самом низшем уровне это атташе, далее третий секретарь, второй секретарь второго класса, второй секретарь первого класса, первый секретарь второго класса, первый секретарь первого класса, советник второго класса, советник первого класса, чрезвычайный и полномочный посланник второго класса, чрезвычайный и полномочный посланник первого класса и на вершине звания чрезвычайного полномочного посла. Чрезвычайным полномочным послом Российской Федерации является Сергей Викторович Лавров. Это заслуженный работник дипломатической службы Российской Федерации, который возглавляет МИД с 2004 года. Дипломатия также связана с термином «внешняя политика». Внешняя политика – это общий курс государства в международных делах. Внешняя политика охватывает деятельность государства на международной арене, регулирует отношения между государствами, также взаимоотношения с международными организациями. Политика в области международных отношений и внешняя политика государства подвержены влиянию множества факторов, как внешних, то есть все то, что происходит на международной арене, так и внутренних. То есть внутриполитические процессы также оказывают влияние на внешнюю политику. Цели внешней политики – это обеспечение безопасности государства, стремление к усилению материального, интеллектуального, военного и другого потенциала страны, рост престижа в международных делах. Формы дипломатической деятельности, они различны. Это участие в различных конференциях, международных организациях, симпозиумах, дипломатическая переписка посредством нот, заявлений, соглашений, а также повседневное представительство государства на международной арене. Итак, виды дипломатии. Самым известным, распространенным является официальная дипломатия, межгосударственная. Она осуществляется главой государства, главой правительства, главой Министерства иностранных дел, также дипломатами, руководителями миссий за рубежом. Это официальный уровень. Кроме этого, можно выделить двустороннюю и многостороннюю дипломатию. Двусторонняя и многосторонняя дипломатия. Двусторонняя дипломатия – это дипломатия между двумя акторами. Акторами это выступают государства. Что касается многосторонней дипломатии, то с появлением большого количества международных организаций как раз активизируется многосторонняя дипломатия. Существуют разные виды дипломатии: экономическая дипломатия, челночная дипломатия и ряд других видов. Хотелось бы остановиться на парламентской дипломатии. Парламентская дипломатия – дипломатия, осуществляемая депутатами различного уровня, которые принимают участие в деятельности различных организаций межпарламентского уровня. Цифровая дипломатия – это использование различных информационных ресурсов, информационно-коммуникативных технологий для решения дипломатических задач. Хотелось бы остановиться на трех терминах: народной дипломатии, общественной и публичной. Данные термины появились в общественно-политическом дискурсе сравнительно недавно, но мы можем говорить о некой российской специфике. Дело в том, что термин «народная дипломатия», «публичная» и «общественная» очень часто отождествляются. Они используются как синонимы, хотя, конечно, существуют небольшие различия. Говоря о народной дипломатии, people's diplomacy, это вид дипломатии, под которым подразумевают процесс непрерывного взаимодействия людей
взаимообогащения культур, взаимного влияния. И считается, что это термин довольно устаревший, термин некий пережиток советского периода и связан с информационно-разъяснительной работой. Сейчас этот термин очень редко используется и очень непопулярен среди западной аудитории, но иногда мы можем встречать использование данного термина в Российской Федерации. Отдельно стоит остановиться на публичной и общественной дипломатии. Появление этих терминов связано с активизацией или популярностью американской концепции мягкой силы, которая была предложена американским политологом Джозефом Ньем. Он предложил термин soft power concept. В отличие от hard power, то есть, скажем так, принуждения или давления, для того, чтобы добиться желаемого на международной арене, достаточно использовать убеждения и привлечь на свою сторону зарубежную аудиторию. В рамках данной концепции и развивались и появились термины публичная и общественная дипломатия. Говоря об общественной дипломатии, это довольно широкое понятие, которое связано с различными формами гражданской активности. Цель общественной дипломатии – формирование позитивного образа, положительного образа своего государства за рубежом и выстраивание контактов с зарубежной аудиторией. Повторюсь, отсутствует государственный заказ. И эта деятельность осуществляется в неполитических целях. Публичная дипломатия – это система диалога с зарубежным обществом в политических целях. Как правило, здесь присутствуют интересы государства, государственный заказ, и спонсором публичной дипломатии выступает либо государство, либо окологосударственные структуры. Цели публичной дипломатии, безусловно, это также формирование позитивного образа своего государства. Они схожи здесь с общественной дипломатией, но в отличие от общественной дипломатии, публичная дипломатия имеет четкое представление, с какими группами работает. Прежде всего, это зарубежные элиты, это представители политических партий, это академическая и научная элита, в том числе медиасообщество. Именно те группы, которые могут оказывать влияние на процесс принятия политических решений. Основные направления публичной дипломатии – это информационная политика, работа со СМИ, цифровая дипломатия, различные образовательные программы и программы академической мобильности, экспертная дипломатия, программы гуманитарного сотрудничества. Мы поговорим про дипломатическое представительство того или иного государства за рубежом. Речь идет о посольстве и о консульстве. Посольство – это дипломатическое представительство высшего уровня. Оно возглавляется чрезвычайным и полномочным послом и занимается решением в основном политических вопросов. Основные функции посольства были изложены в Венской конвенции о дипломатических отношениях, подписанной 1961 года. Что касается Российской Федерации, положение о посольстве Российской Федерации было учреждено 28 октября 1996 года указом президента. Основные функции посольства – представительство России, обеспечивание национальных интересов и реализация внешнеполитического курса Российской Федерации. Также посольство выполняет поручения органов власти РФ, сбор информации и некие консульские функции. Говоря о консульстве, это орган внешних отношений государства, учрежденный на территории другого государства для выполнения специальных функций. Консульство осуществляет контакты с местными властями и занимается решением вопросов и проблем граждан. То
То есть те вопросы и проблемы, с которыми обращаются в консульство, это визы, это нотариальные вопросы, справки и так далее. То есть на посольстве лежат в основном политические задачи, на консульстве работа с населением. Что касаемо постоянных представительств Российской Федерации при международных организациях, можно просто вспомнить таких выдающихся представителей: Небензя Василий Алексеевич, представитель Российской Федерации при Организации Объединенных Наций, Чижов Владимир Алексеевич, представитель Российской Федерации при Европейском Союзе. Структура Министерства иностранных дел Российской Федерации. Прежде всего, чрезвычайно полномочный посол, министр иностранных дел, далее первый заместитель, 8 заместителей министра иностранных дел, далее центральный аппарат, представительство России за рубежом, о котором мы уже поговорили, представительство МИД России в субъектах Федерации и подведомственные организации. Центральный аппарат Министерства иностранных дел представлен различными департаментами. Прежде всего, это департаменты страновые, либо департаменты, которые занимаются теми или иными вопросами. Говоря о страновых департаментах, это первый департамент стран СНГ. В ведение данного департамента входят международные организации на пространстве СНГ: Евразийский союз, АДКБ и СНГ. Что касаемо второго департамента стран СНГ, это такие страны, как Украина, Белоруссия и Молдавия. Третий департамент стран СНГ, в ведение данного департамента именно страны Центральноазиатского региона: Казахстан, Киргизия, Таджикистан, Туркменистан и Узбекистан. Четвертый департамент стран СНГ – это Армения, Азербайджан, Грузия, Абхазия, Южная Осетия. Далее следуют 4 департамента стран Европы, также департамент США и Канады, латиноамериканский департамент и много других страновых департаментов. Что касается других департаментов, следует сказать о департаменте по работе с соотечественниками за рубежом, департамент информации и печати, который возглавляет Мария Захарова. В структуру Министерства иностранных дел входит также Россотрудничество, но мы не будем останавливаться подробно на деятельности этого агентства, акцентируем внимание на представительстве МИДа РФ на территории или в субъектах Российской Федерации. На сегодняшний день представительство МИДа РФ функционирует в более чем 36 регионах: в Астрахани, Архангельске, Воронеже, Ростове-на-Дону и во многих других городах. Основные задачи и функции представительства – это содействие координации международных и внешнеэкономических связей субъектов РФ с внешним курсом Российской Федерации, соответствие международным нормам права, обеспечение взаимодействия МИДа РФ с органами государственной власти субъектов Российской Федерации, а также содействие органам государственной власти субъектов Российской Федерации в расширении их международной активности, в проведении их международных мероприятий, в подготовке международных мероприятий. Надеюсь, что данная лекция была интересна и информативна. Международная деятельность, международная жизнь очень динамично развивается, и если вы посвятите свою деятельность международной активности, изучению международных процессов и будете принимать активное участие в международных мероприятиях, вам никогда не придется скучать.